суши, рамен или роллы. А что еще вы слышали о восточной кухне? Сейчас мы расскажем, как приготовить модный азиатский стритфуд своими руками. Повседневная еда жителей Японии сильно отличается от нашей, даже если брать в расчет схожесть многих ингредиентов. В этом сюжете мы увидим несколько блюд, которые частенько встречаются в аниме. Какие виды японского стритфуда самые популярные? Здравствуйте. Вообще японский стритфуд он очень многообразен, но одним из самых популярных явлений в японском стритфуде является онигири. Онигири – блюдо традиционной японской кухни из пресного риса, слепленного в виде треугольника или шара. Во многих мультфильмах персонажи ужинают онигири с неподдельным аппетитом. Процесс очень простой, и он облегчается за счет специальных формочек стандартного размера. Мы просто берем рис и начинаем его утрамбовывать. Традиционно онигири можно делать вообще без начинки, то есть просто рис. Потому что у японцев он как бы заменяет второй хлеб, но в данный момент мы используем начинку для того, чтобы улучшить его вкусовые и питательные качества. А из чего начинка? Эта начинка называется сливочный краб. Это сливочный сыр и крабовые палочки. И чтобы довести его до конечного вида, мы берем лист нори и аккуратно его запаковываем. То есть вот. Вот так выглядит готовый онигири, быстро, просто, легко. Япония – это островное государство, поэтому рыба и морепродукты – основа ежедневного рациона. Японцы употребляют в пищу более 10 тысяч видов морских животных. Второе наше блюдо можно назвать десертом, потому что это таяки в форме рыбок. Тесто для таяк, оно максимально простое, в него входят самые простые ингредиенты. Это мука, вода, разрыхлитель, немного соли, сахара. Начинкой для таяк традиционно служит бобовая паста анка. Она делается из сладких бобов адзуки. Бобы адзуки или красная фасоль имеют сладкий вкус и пользуются популярностью в Японии. Там принято употреблять в пищу только продукты, которые продлевают жизнь и дают силы. Также, кроме сладких начинок, мы делаем и сытные. Например, ветчина и сыр. В России это стало самой популярной начинкой для этих рыбок, потому что это самый знакомый вкус. Вот таким образом мы их ставим на 3 минуты. Мы подаем их вот в таких конвертиках. Пожалуйста. Спасибо. Одновременно это очень сладко, да, и похоже на сливы, но в эфире такого обычно не пробовала. Да, это очень необычный вкус, в принципе, для россиянина, потому что не привык видеть бобы в сладкой форме. В Японии чуть иное отношение к еде. До начала 20 века в этой стране не было выходных. Люди проводили на рабочем месте не менее 11 часов. Времени на долгое приготовление еды не было. Но при этом съеденные продукты должны долго сохранять чувство сытости. Если вы не знаете, чем украсить стол на ближайшие праздники или перекусить на скорую руку, то присмотритесь к японской кухне. Эти простые и необычные угощения никого не оставят равнодушными. Энджи Мухамадиева, Руслан Бекбаев специально для Горы новостей.